Всем привет, дорогие друзья! В общем-то, это мой новый офис, который еще вообще не обставлен ничем. Вот два стола, получается, куча оборудки уже пришло, еще много всего в ящиках. Но самое главное то, что уже буквально на днях тут будет преображение. И сейчас я по щелчку пальца, у меня столы уже будут стоять на месте. Смотрите. Such a fucking hoe. I know you like it more. I fuck you when I'm